Весточка постучит, да? Кто в дверь постучит к вам, кто придет, кто в дверь постучит. Ну, тут как или родственники, или друзья. Радостная весточка. С чем? Что будет в ней? Ну, тут, как знаете, о поездке. Либо, знаете, у кого-то может быть то, что если вы с кем-то ругались, признают вашу правоту. У кого-то может быть то, что мужчина в ближайшее время к вам заедет из прошлого. Но тут мужчина не свободный. Вы будете рады его видеть, но мужчина не свободный. За ним еще придет мужчина бывший, но все они не смогут вам ничего серьезного дать. Только лишь волнение в жизни. Да, тут еще от подруги, которая за вас переживает, будет весточка, как что-то изменилось, головные боли, она может в больнице сейчас находиться, эта подруга, либо вы об этом узнаете, вот.